Всем доброго времени суток! Сегодня хочу поделиться с вами замечательным рецептом приготовления завтрака. Этот завтрак мне известен под названием яичница по-французски. Я часто его готовлю, так как необходимые ингредиенты всегда есть у меня в холодильнике. Готовится такой завтрак очень быстро, а получается сытным и вкусным. Приступаем к приготовлению. Один репчатый лук нарезаем мелкими кубиками. Если нет репчатого, можете использовать зеленый, но добавить его в конце приготовления блюда, посыпав готовое блюдо сверху. Отправляем лук на раскаленную сковороду с растительным маслом и обжариваем на небольшом огне, время от времени помешивая до слегка золотистого цвета. Один помидор нарезаем крупным кубиком. Мне очень нравится использовать для этого рецепта черри, но, к сожалению, их сегодня у меня не оказалось. 2 ломтика белого хлеба нарезаем на кубики. К луку добавляем помидор. Перемешиваем и обжариваем минуту-две на небольшом огне. В глубокую тарелочку разбиваем 2 яйца. Добавляем немного черного молотого перца. Солим по своему вкусу. Небольшой щепотки будет вполне достаточно. Если дома есть специальная приправа к омлету, тогда можно использовать ее. Вилочкой взбиваем яйца. Кому удобнее, можете взбивать венчиком. Отправляем хлебушек к луку и помидорам. Перемешиваем и обжариваем тоже минуту-две. Сверху заливаем яйцом. Натираем 50 грамм твердого сыра. Я делаю это сразу же над сковородой. Накрываем крышкой и готовим на небольшом огне, пока яйца не схватятся, а сыр не расплавится. Вот такой простой в приготовлении и сытный завтрак у нас с вами получился. Обязательно пробуйте приготовить. Делитесь своим мнением в комментариях. Ставьте лайки, если вам нравится. И не забывайте поддержать наш канал подпиской. Оставайтесь с нами, вас ждет масса интересных рецептов.